Слышь, вот, Железку. ты открывай пробку. Что надо? Накачать, да? Подкачать чуть-чуть, да. Все уперлось. Что надо? Без чеки подергать. На нейтралку надо? Да? Все. Теперь с чекой. Почти. Тихий какой. Какой он тихий. Так, вода, ребята, на воду. О, пошла вода. Видишь, вода? Вообще. Ребят, первый запуск. Бочкой. Засекаем время. Часов. Время 18:55. Красавчик. Вообще. Обороты вон пишет 830. 820, 10. Вода идет, вода идет.